Ребята, всем привет, это на канале Марго Кэт. И это обзор на посылочки. Я очень много чего заказала, и поэтому сейчас мы будем все распаковывать. Поехали! Итак, давайте уже начнем по чуть-чуть. Для начала я заказала куколкам вот такие вот рюкзаки. Они как-то сами не знают, что я им заказала. Итак. Вау, какой красивый! Голубой мой. Ой, тогда фиолетовый мой. Вам нравится? Очень. Так, ну все, тогда давайте мы их сейчас расставим. Спасибо. Не за что. Потом я их после видео расставлю. Вот такие вот рюкзачки. Вот. Внутри вот так вот, тут вот. Все есть, короче. Так, давайте, что же у нас здесь следующее? Давайте вот этот пакетик с озоном. Так, девочки, распаковываем. Честно, это не очень удобно делать одной рукой. Ну да ладно. Ну что же ты? Все открыла. Теперь высыпаем. И давайте. Высыпаемся. Да что ж она не хочет? О, все, наконец-то. Итак, что же у нас первое? Как ты думаешь? Слаймер написано. Ну, слайм, наверное, раз слаймер написано. Да, это слайм. Как вам? Вау, красивый цвет. Вот такой вот слайм. Голубенький. Положим пока что тоже сюда, потом все разложим. А это, как вы думаете, что? Даже не знаю. Это такая подставка для учебников и для книжек. Вау, какая красивая, спасибо. Не за что. Так, что же у нас там следующее? О, нащупала что-то. О, это я сделала вот только недавно. Да, выглядит, конечно, не очень, но... В общем, девочки, это такие вот тапочки домашние. Вау, спасибо. Кто их будет носить? Вдвоем. Вау, спасибо. Я вам сейчас покажу, как они выглядят на кукле. Вот так вот это выглядит на кукле. Все, давайте приступим к следующим посылочкам. Так, что у нас следующее? О! И это акула из Икеи. Ура! Акула! Так, ну как всегда они падают. Наташа, акула! Акула! Боже, какая она красивая! Кому? Обоим вам. Такая вот акула из Икеи. Кому пока что положим? Мне. Так, ладно. Положим пока сюда, потом решим, чтобы не поругались. Так, что это? Давайте вот это вот. Так, как вы думаете, что же это? Не знаю, какой-то тоже слайм? Нет, это какой-то порошок. Никто не угадал, это... Вот, прочитайте надпись. Несквик. Это Несквик. И здесь, правда, есть настоящий Несквик. Фокус. Вот. Во, прикольно, спасибо. Такс. И у нас осталось только одно. Это пакетик с Валбериса. И высыпаем. Вот почему никакие пакеты не хотят сегодня высыпаться? Ладно. Ну все, наконец-то. Итак, здесь вот такие вот две маленькие тарелочки для украшений. Вау! Это вам обоим общее. Ну а на этом все. Вот такой вот получился обзор. Всех люблю и всем пока-пока. Так, это же стопэ. Нет, еще не пока. В общем, слайм я положила сюда. Акулу мы решили пока что положить сюда наверх. И рюкзачки пока что наверх. И вот тут вот у нас здесь пакетики остались. И здесь тапочки. Подставка. И вот тут вот сережки. И вот... Да. Привет!
Кстати, смотрите, как этот шкаф умеет делать. Это мой шкаф из детства. Я раньше играла с этим шкафчиком. Или как это? Ну, короче, с этой штучкой играла. И она до сих пор работает. Я в шоке. Так, ну а на этом уже точно все. И всем пока-пока. Муа.